Привет. С помощью нескольких вот этих деталек мы проапгрейдим уже готовый наш Raspberry Pi с операционной системой Umbrella OS, про которую я уже ранее писал видео. Мне она в принципе понравилась. Единственное, чем я был сильно недоволен, то что она притормаживала. Притормаживала она довольно сильно, и скорее всего это было связано с SD-картой. Я попробовал несколько SD-карт, быстрых, медленных, сверхбыстрых, но результат все равно был один и тот же. Umbrella OS это все-таки очень похоже на CastOS, но немножечко не то. CastOS, конечно, тоже относительно хорошо работает на Raspberry Pi, но не дотягивает до нормального компьютера. Поэтому было принято решение проапгрейдить Raspberry Pi, установить туда SSD диск, что я сейчас и сделал. Но какое же было мое разочарование, когда я все собрал, и оно было вот так. Поэтому пришлось взять напильник, допилить, пропилить и установить по-нормальному. Это не самая лучшая доработка. Однако мы имеем, что имеем. Через некоторое время мне все-таки удалось собрать все в нормальном виде. Как вы видите, SD-карты уже нет. Я не буду записывать видео, как нужно записывать Umbrella OS на SSD диск. Разницы совершенно никакой нету между записью флешки и записью SSD диска. Разница, что SSD диск вставляешь как картридер для SSD диска, а SD-карту в картридер SD карты. Так все одно и то же. Ну вот, мы уже запустил. Работает. Как вы видите, все считывается уже с SD, не с SD карты, которой нету, а с SSD диска. Вернем Umbrella OS на его родное место, к его друзьям. Вот кусочек NASA, Raspberry Pi, NAS и NAS. Посмотрим, улучшился ли процесс взаимодействия Umbrella OS и что из этого вышло. Могу сказать, что процесс улучшился и улучшился значительно. Работает гораздо быстрее. Что по памяти, что по загрузке. Меня более чем устраивает. Все, готово. Берем и пользуемся. До новых встреч. Пока-пока.